One day will come. And the time will come. When every knee will bow. And the time will come. Now the men come. Jesus removed your pain. The topic of my short sermon today is called Что или кто такой христианин? Who is a Christian? Когда мы говорим слово американец, when we say American, у каждого из нас есть представление, кто такой американец. We all have our own understanding of what an American is. Кто знает, кто такой американец? Who here knows what an American is? Посмотри на своего соседа или вправо или лево. Look at your neighbor to the left or the right. У многих из них есть американские паспорта. Many of them have American passports. Мы американцы. We're all Americans. Если вы скажете, кто такой канадец или иранец, if someone says that I'm from Iran or from Canada, у нас есть явное представление, кто такие люди. We have an understanding or an imagination of who these people are. Но у меня есть такой вопрос. But I have this question. А кто такой христианин? Who are Christians? Вы когда-нибудь думали про это? Have you ever thought of this? Вот христиане это какие люди? Christians are what kind of people? Как их описать? How do you describe them? Какой смысл слова христианин? What is the meaning of Christian? И если вы в Струде, а, к примеру, у нас вот сейчас находится
какое-то количество людей. And if we take the amount of people that are standing here. Если мы поделимся на небольшие группы. And if we divide into separate groups. Каждый из нас объяснит, вот как он понимает слово христианин. And every group describes how they understand the word Christian. Я уверен, что у каждого из нас есть свое представление. I'm sure that we each have our own understanding. У каждого есть своя идея. Our own idea. Христианин это вот такой-то человек. A Christian is this kind of person. Если вы на улице спросите человека. If you ask someone on the streets. Слушай, ты христианин? Listen, are you a Christian? Кто-то скажет, да, я христианин. Someone might say, yes, I'm a Christian. Кто-то скажет, нет, я не христианин. Someone might say, no, I'm not a Christian. А кто-то скажет, да, я христианин. Someone might say, yes, I'm a Christian. Но что ты имеешь в виду под словом христианин? But what do you mean by Christian? Кто-то скажет, я христианин. Someone might say, I'm a Christian. Но не такой, как она христианка. But not the same Christian like he is. Или не он христианин. Or like he is. То есть у каждого из нас есть свое понятие Meaning христианства. Meaning we each have our own understanding of Christianity. Следующий вопрос. The next question. Когда мы становимся христианами? When do we become a Christian? Вот я не был христианином. I wasn't a Christian. И стал христианином. And I became a Christian. То есть в какой момент я стал христианином? Meaning in what moment do you transition into Christianity? Когда я начал молиться Богу, when I began to pray to God, тогда я стал христианином. Then am I a Christian? Или жертвовать деньги? Or when I began to offer my money? Или ходить в церковь? Or go to church? Когда? When? Люди становятся христианами. Do people become Christians? Вы думали когда-нибудь про это? Have you ever thought of this? Христиане, какие они вообще сами по себе? Christians, what kind of people are they? Окей, кто-то говорит, вот когда я принял водное крещение, тогда я стал христианином. Some people say, when I got baptized, I became a Christian. Хороший ответ. It's a good answer. А дети, они христиане или нет? But children, are children Christians? Кто верит, что дети, они тоже христиане? Who thinks that children are also Christians? Они могут быть христианами или нет? Can they be Christian or no? В каком возрасте мы становимся христианами? At what age do we become Christians? Через что мы становимся христианами? Through what do we become Christians? Только мальчики христиане или только девочки христиане? Are just boys Christians or are just girls Christian? Какой смысл христианства? What is the meaning of Christianity? Марк, ты христианин или нет? Mark, are you a Christian? Марк уже 12 лет. Mark's 12 years old. И он уже христианин. And he's already a Christian. Бабушка, она христианка или нет? Grandma, is she a Christian or no? То есть, если человек не принял водное крещение, может он сказать, я христианин? Meaning, if someone did not receive water baptism, can they say that they're a Christian? Кто верит, что христианин не обязательно, если он принял водное крещение. Who thinks that as a Christian you don't have to receive baptism to be a Christian? You guys believe православные this? Православные верят, только мы настоящие христиане. Orthodox believe that only Orthodox are real Christians. По-русски православные это правильные славящие Бога. In Russian, Orthodox translates to the correctly worshiping God. Вот мы христиане, это христиане. We are the Christians. Другие так себе. The others are kind of Christians. Католики думают, что они самые правильные Catholics христиане. Catholics think that they're the most correct Christians. Знаете, кто самые правильные христиане? But do you know who the most correct Christians are? Это мы, протестанты. It's us Protestants. Пятидесятники, баптисты, us Pentecostals, вот our Baptists, our Charismatics. We are the best Christians. Остальные то ли спасутся, то ли не спасутся. Everyone will either be saved or not really saved. Кто такой христианин? What is a Christian? Кто-то говорит, я был христианином. Some people say, I was a Christian. Другой подходит к нему, это не бывает, я был христианин. Another person comes up to me and say, you can't be a Christian. Если ты христианин, ты всегда христианин. If you're a Christian, you're always a Christian. Однажды христианин, он всегда христианин. Once a Christian, always a Christian. А третий подходит к нему. But a third will come to him. Нет, может быть такое. Say, no, it's possible. Вначале ты был христианин. That you were a Christian. Потом ты потерял спасение. Then you lost your salvation. Ты перестал быть христианином. You stopped being a Christian. Вот если ты сделал тот и другой грех, that if you did these sins, ты больше уже не христианин. You're no longer a Christian. Если вот такой грех еще позволительный. You know, if you do this sin, it's still okay. Там обманул кого-то чуть-чуть. You know, yeah, if you lied or stole a little bit, it's okay, ты еще можешь быть христианином. It's okay, you could still be a Christian if you did those things. А если ты там что-то другое сделал, ты не христианин. Oh, but if you did these sins, you're no longer a Christian. Думали когда-то за эти вопросы? Have you ever thought of these questions? Вот кто такой христианин на самом деле? Who is a Christian? Я хочу, у меня есть хорошая новость и плохая новость для вас. I have some good news and I have some bad news for you. Начнем с плохой, да? We'll start off with the bad news. Потом, чтобы хорошая была в самом конце. So that the good news comes in the end. Что в Библии, that in the Bible, или в Новом Завете, or in the New Testament, нету описания, кто такой христианин. There is no description of what a Christian is. Или каким должен быть христианин. Or what a Christian should be like. Слово христианин в Библии встречается всего три раза. The word Christian only comes in the Bible three times. Один раз царь говорит апостолу Павлу, если не ошибаюсь. One time, if I'm not mistaken, the king addresses Apostle Paul. Что ты хочешь, чтобы я стал христианином? Oh, what, you want me to become a Christian as well? Одно место, которое мы сейчас с вами прочитаем. But another scripture that we're going to be reading right now. Деяния 6 глава 7 стиха. Acts chapter 6 from verse 7. Ну, давайте Деяния 11 глава 22 стиха прочитаем. Now let's do Acts chapter 11 from verse 22. Дошел слух о сём до церкви Иерусалимской. When the church at Jerusalem heard what had happened, и поручили Варнаве идти в Антиохию. They sent Barnabas to go to Antioch. Он, прибыв и увидев благодать Божию, возрадовался и убеждал всех держаться Господом
Господа искренним сердцем. When he arrived and saw the evidence of God's blessing, he was filled with joy and encouraged the believers to stay true to the Lord. Ибо он был муж добрый и исполнен Духа Святого и веры. For he was a good man, full of the Holy Spirit and strong in faith. И приложилось довольно народу Господу. And many people were brought to the Lord. То есть в Антиохии было сильное пробуждение. Meaning that in Antioch there was a great revival. Варнава услышал, что там сильное пробуждение. Barnabas heard that there was a great revival он going on there. Туда, he comes there. Не верит своим глазам. He does not believe his eyes. Церковь растет. The church is growing. Людей последователей Иисуса Христа просто умножаются. The followers of Jesus multiply. И дальше 25 стих говорит, потом Варнава пошел в Тарс искать Савла. And then further on it says that Barnabas departed to Tarsus to seek Saul. И найдя его, привел тоже в Антиохию. And when he had found him, he brought him back to Antioch. И целый год собирались они в церкви и учили немалое число людей. So it was that for a whole year they assembled with the church and taught a great many people. И ученики в Антиохии. And the disciples in Antioch. Первый раз стали называться христианами. Were first time called Christians. Это второй раз, когда в Евангелии упоминается слово христиан. This is the second time in the Gospels where we hear the word Christian. Но здесь не написано, кто такие христиане. But it does not say who are Christians. Что должны делать христиане? What do Christians need to do? По каким параметрам их определяли, они христиане или не христиане? What are the conditions of being a Christian or not a Christian? То есть, к сожалению, Библия не говорит нам. So sadly, the Bible does not tell us. То, if you do these things, ты христианин. You're a Christian. Если ты не делаешь то или другое, if you don't do these things, ты не христианин. You're not a Christian. Но есть одно упоминание в Библии. But there's a remembrance in the Bible. Или одно значение слова в Библии. Or there's a meaning of the word in the Bible. Которое упоминается много-много раз. That is mentioned many, many times. И по которому мы можем определить. By which we can determine. Этот человек христианин или не христианин. Is this person a Christian or not a Christian? И это написано почти во всех посланиях. And this is written in almost all of the Gospels. И это слово называется ученик Иисуса Христа. This word is a disciple of Jesus Christ. И даже в этом месте, которое мы с вами читали. And even in the scripture that we just read. Ученики в Антиохии. And the disciples in Antioch. Кто в Антиохии? Who in Antioch? Ученики. The disciples. То есть они уже назывались учениками. Meaning that they were already disciples. Еще не было слова христианин. There's no word as Christians yet. Но это слово ученики. But the word disciples. Так себя называли последователи Иисуса Христа. This is what the followers of Jesus Christ called themselves. Ты кто? Who are you? Я ученик Иисуса Христа. I'm a disciple of Jesus. А ты ученик Иисуса Христа? Are you a disciple of Jesus? Да, я тоже ученик Иисуса Христа. Yes, I'm also a disciple of Jesus. Поверьте, что слово ученик. Believe me, the word disciple. Оно призывает нас гораздо больше ответственности, чем просто христианин. Calls us to a higher responsibility than just a Christian. На земле проживает больше 2 миллиардов христиан. In the world, there's more than 2 billion Christians. И каждый из них говорит: я христианин. And each of them say, I'm a Christian. Но может ли быть, что он человек христианин, но не быть учеником Иисуса Христа? But can a person be a Christian but not be a disciple of Jesus Christ? Я верю, что может. I believe it's possible. Слово ученик. The word disciple. Обозначает, когда мы следуем за кем-то. Means when we follow someone. Мы последователи Иисуса Христа. We're followers of Jesus Christ. Мы учимся у него. We learn from him. Он является нашим учителем. He is our teacher. Он является нашим наставником. He is our guider. Если у меня есть какие-то вопросы, if I have a question, я говорю: учитель, I say, teacher, ответь мне на мои вопросы. Answer my question. Если у меня есть трудности, if I have a difficulty, я говорю: учитель, помоги мне. I say, teacher, help me. Учитель, передо мной есть большое решение. Teacher, there's a great decision before как me. Бы ты поступил в моей how ситуации? Would you act in my shoes? Учитель, у меня проблема там или в другом месте. Teacher, I have a problem here or there. Помоги мне и подскажи мне. Help me or give me advice. Учитель и ученик. Teacher and a это когда один учится у другого. Is when one is learning from a и когда второй является абсолютным авторитетом для ученика. And when the other is an absolute authority for the disciple. Писание говорит о том, что достаточно для ученика. The scripture says that it's enough for a disciple. Чтобы он был таким же, как учитель. For him to be like a teacher. То есть цель ученика. Meaning that the goal of the student or disciple. Не просто называться я посещаю эту академию или другую школу. Is not just to say I visit this university or this school. Цель ученика быть таким же, как учитель. The goal of the student or the disciple is to be like the teacher. Я когда-то занимался музыкой. I at one point I was in music. Есть такие композиторы, про которых молодежь не знает. And there are such composers that the youth does not know about. Это мы люди только старого поколения, которые еще при динозавре жили. Only us, people of the older generation that lived with the dinosaurs, know these composers. Но есть такой классический композитор. But there's this classic composer. Которого звали Бах. His name is Bach. Или Бетховен. Or Beethoven. Молодежь, вы знаете, что есть такие в древности жили youth, люди? You guys know these wow, people? Вау, молодые люди, вы просто молодцы. Wow, young people, you guys are doing great. И вот если бы кто-то сказал, and if someone would have said, я являюсь учеником Баха, I'm a disciple of Bach. Или Бетховена. Or Beethoven. Как бы вы подумали, вот сразу бы подумали про этого человека? What would have you thought of this person? Или вам сказали, преподаватель, который будет преподавать вашему ребенку, what if someone said that the teachers are going to be teaching your child, он учился у Бетховена. He was a student of Beethoven.
Какое бы ваше сразу было бы ожидание? What would your expectations be of this teacher? Man, вот к этому человеку я должен отдать своего ребенка. Wow, правда же? I need to give my child to this teacher. Не, не сам Бах учит вашего ребенка. No. Бах himself is not teaching your child. Даже не Бетховен. Not even Beethoven himself. Его ученик. But his disciple or student. И этого достаточно. And that is enough. Чтобы его школа была перезаполнена людьми. For his school to be packed out with students. Вы согласны со мной или нет? Do you agree with me or no? Почему? Why? Потому что если есть учитель. Because if there's a teacher. Есть ученик. And there's a student от ученика, from the student ожидает чего-то особенного. They expect something special. Если его учитель знаменитый. If his teacher is famous. Мы придем в художество. Let's go into artistry. У нас там Юля сидит, которая в художестве немножко разбирается. Julie, who's sitting there, who's very good artistic. Которая делала нам дизайн вот нашего здания. That designed this building for us. Но есть такой великий художник, которого звали Пикассо. But there's this great artist, his name is Picasso. Кто из вас видел художественные картины Пикассо? Who here ever saw the paintings of Picasso? Вы мои герои. You guys are my heroes. Я посмотрел три раза. I looked at it three times. Ничего не понял в этой картине. Didn't understand anything in these paintings. Просто услышал, что они миллионы долларов продаются. I just heard that they're being sold for millions of dollars. Вообще, какое-то абстрактное мышление. Some abstract thinking. Одна нога отсюда торчит. One leg is here. Рука отсюда торчит. The hands from here. Но люди смотрят, они восхищаются. But people are looking at it and they're in awe. И вдруг, если бы была бы реклама, what if there was an advertisement hanging? Ученик Пикассо, the student of Picasso, преподает уроки, как рисовать. Is teaching art lessons. Я бы, конечно, убежал бы от этого учителя, потому что I myself would probably run away from this teacher. Но я уверен, что многие люди бы сразу пошли туда. But I believe that many people would go to these lessons. Ничего себе, учитель самого Пикассо будет учить. No ученик. Way, the student of Picasso himself is going to be teaching. Правда же, когда мы слышим об ученике великого человека, when you say that when we hear of a student of a great man, мы от ученика ожидаем тоже великих дел. From the student we also expect great things. А представляете, если это ученик двоечник какой-то? Can you imagine if this is like an F student? Он раз в месяц приходил на занятия к Пикассо. Once a month he came to Picasso's lessons. He was a student. And there's advertisements hanging. The student of Picasso himself is coming. And you're expecting something great. The same thing in all spheres. If a great teacher, the same thing is expected of the student. I want to give you some good news. If you're a Christian, you're not just some religious person. You're a disciple or a student. Student of the greatest teacher in the world. A student of the Lord Jesus Christ. A student of Him who created the universe. A student of Him who saved the universe. Your status of the disciple of Jesus Christ is the greatest status that a person can have in this world. A student or a disciple of Jesus Christ. This is what the followers of Jesus call themselves. We're the disciples of Jesus. And the disciples и ученики пошли туда. Ученики не просто Баха или Бетховена. Ученики не какой-то звезды. Ученики Иисуса Христа. Ты и я. Мы ученики самого Иисуса. Мы представляем Его. Его характер. Его поступки. Его мышление. Мы ученики Иисуса Христа. Библия говорит, the Bible says, ибо Бог дал, не дал нам духа боязни. For God did not give us the spirit of fear. Но Бог дал нам духа силы. But the spirit of power. И мы говорили сегодня, Он дал нам авторитет и полномочия. As we said today, He gave us authority. Духа любви. The spirit of love. И духа целомудрия. And a spirit of a sound mind. Как мы получаем эту любовь? How do we receive this love? Я хочу сказать, что по-человечески это невозможно. I want to tell you that in human efforts, it's not possible. Невозможно любить человека, который наступил тебе на ногу. It's not possible to love those who are stepping on your toes. Один из моих друзей, one of my friends, когда мы еще занимались евангелизацией в России, when we still did crusades in Russia, он пришел к одной преподавательнице. He came to a teacher. И он хотел ее поднять, что она грешница. And he wanted to show her that she's a sinner. И он говорит, ну, к примеру, если я наступлю вас на ногу, что вы сделаете? He said, for example, if I step on your toes, what will you do? И он ожидал, что я там тебе в ответ отдам. And, говорит, and he expected the teacher to say, yeah, I'm going to pay back. Она говорит, я прощу вас. He said, I'll forgive you. Он говорит, ну, а если я, говорит, еще раз наступлю? He said, but what if I step on your toes again? Она говорит, ну, и тогда я вас прощу. He says, I'll probably forgive you again. Он говорит, ну, а вот если я опять прохожу, и опять, говорит, вам... I said, what if I walk by and I step on your toes again? Она посмотрела на него. She looked at him. Она говорит, ну, и тогда я вас прощу. She said, I'll probably forgive you again. Он хотел, знаешь, сказать, ты грешница, тебе нужен спаситель. You know, he wanted to show this woman that she's a sinner, she needs salvation, she's going to hell. Простите, что я вам так сказал. He said, I'm sorry for asking this. Я выхожу с этого класса, я опять наступил тебе на ногу. He says, he walks out from his class, he again, he steps on his toes, her toes. Что вы делаете? What will you do? Она посмотрела на него. She looked at him.
улыбнулась. She smiled. Она говорит, я тоже христиан. She said, I'm also a Christian. Я ученица Иисуса Христа. I'm also a disciple of Jesus. Он был шокирован. He was shocked. Он не ожидал. He did not expect it. И посему все узнают, что вы мои ученики. Everyone will know you're my disciples. Если будете иметь любовь между собой. If you have love for one another. Писание говорит, the scriptures say, что любовь Божья, that love of God, излилась в сердца наши, was outpoured into our hearts. Духом Святым. By the Holy Spirit. Нам невозможно самим по себе любить других людей. It's not possible to love other people with our own strength. Но когда Божий Дух входит в нашу жизнь, comes into our lives, когда Божий Дух when God's Spirit входит в мое сердце, comes into my heart, когда я провожу время в Божьем присутствии, when I spend time in God's presence, то вдруг Его качество, and suddenly His characteristics, качество моего учителя, the character of my teacher, они будут проявляться через меня, will be revealed through me. Он есть учитель. He is the teacher. Дух Святой, the Holy Spirit, который наставит нас на всякую истину, that will console us or lead us to all Давайте проведем время в Божьем присутствии. Мы скажем, Святой Дух, я нуждаюсь в Тебе сегодня. Посети меня еще и еще раз. Наполни меня еще и еще раз. И пусть, когда Ты приходишь в мою жизнь, Твоя сверхъестественная любовь, она пропитает всего меня. Пусть Твоя любовь, may your love, она преобразит меня, transform me, чтобы было меньше меня, for there to be less of me, и было больше Тебя, and more of you, чтобы люди не узнавали меня, for people not to know me, но не узнавали Тебя, but they would know you, в магазинах, in the stores, на перекрестках, at the intersections, на рабочих местах, at workplaces, и они говорили, and they will say, что это не ученик какого-то великого человека, it's not just some disciple of some great man, это ученик Иисуса Христа, this is a disciple of Jesus Christ, он ученик, he's a disciple, и она ученица, and she's a disciple, и они ученики, and they are disciples. Смотри, какую любовь они имеют. Смотри, какую любовь они имеют между собой. Look at what love they have amongst one another. Господь, помоги нам быть такими учениками. Lord, help us be such disciples. Чтобы люди узнавали Тебя в нас. That people know you through us. Апостол Павел говорит. Apostle Paul says. Апостол Павел, Тимофей. Timothy. Возгревает тот дар. To rebirth or to reconcile the gifts, который в тебе, that's in you, через мое рукоположение, through the laying of my hands. Бог дал нам духа любви, силы, целомудрия. God gave us a spirit of power, love and sound mind. Но апостол Павел говорит, возревай тот дар. But apostle Paul says, rebirth this gift. Работай с тем даром. Work on this gift. Практикуй тот дар. Practice this gift. Ибо Бог дал нам духа любви. For God gave us a spirit of love. Это Его дух. This is His spirit. Возгревайте этот дух. To reignite this gift. Соприкасайтесь с этим духом. To meet this spirit. Переживайте эту любовь. To experience this love. И пусть эта любовь постоянно растет и растет внутри нас. May this love constantly grow within us. Я хочу молиться вместе с тобой. I want to pray together with you. Если сегодня ты хочешь сказать, пастор, you want to say, Pastor Victor, однажды я переживал любовь. At one point I experienced love. Когда я принял Христа как личного спасителя. When I received Jesus Christ as my personal Lord and Savior. Я мог делиться этой любви. And I could share this love. Когда-то я переживал силу. At one point I experienced power. Когда я был крещен Святым when Духом. I was baptized with the Holy Spirit. Эта сила отображалась через this power меня. Reflected through me. Но сегодня что-то случилось. But today something happened. И та любовь, которая так была внутри меня. And that love that was within me. Ее не стало. And is there no more. Она угасла. It grew dim. Она стала меньше. It became less. Та сила, которая проявлялась через меня. The power that was revealed through me. Я уже больше не вижу таких результатов. I do not see the same results. Апостол Павел говорит, возгревай этот дар. Apostle Paul says, reignite this gift. Работай с этим даром. Work on this gift. Возгревай. Reignite. Есть что-то большее. There's something greater. То, что мы переживали раньше. Than what we experienced before. Есть что-то величественное. There's something greater. Что было в нашем сердце. Than what we had in our hearts. Это Божья любовь. It's God's love. Ей нет конца. There's no end. Ей нет предела. There is no border. Она такая большая. And it's so great. Она такая великая. And it's so big. Что чем больше мы переживаем ее, that the more we experience His love, тем больше она проявляется через нас. The more it is revealed through us. Если сегодня ты хочешь сказать, but today you want to say, давайте все закроем наши глаза. Let us close our eyes. Господи, я хочу, чтобы твой Lord, I want your fire. Огонь моей любви, твоей любви. Fire of your love. Он сиял через меня. I wanted to shine through me. Он горел внутри меня. Burn through me. Чтобы все люди узнавали. For all people to know. И видели то пламя. And to see the flame. Пламя твоей любви. Flame of your love. Внутри меня. Within me. Господь, посети меня еще раз. Lord, visit me once again. Наполни меня еще fill раз. Fill me once again. Возгрей меня еще reignite раз. Me once again. Пусть этот огонь. Let this fire. Он начнет сиять все больше let и больше. Let it be brighter and brighter. Я хочу этого. I want it. Я не хочу быть великим и знаменитым человеком. I don't want to be some great big famous person. Я хочу быть твоим учеником. I want to be your disciple. Чтобы люди узнавали тебя. So that people know you. Через меня. Through me. Через огромную любовь. Through the great love. Которая
отображается через меня. Хочу молиться вместе с тобой. Если это твоя молитва, ты хочешь сказать: Господь, я хочу больше любви. Больше твоего огня. Больше твоего присутствия. Просто скажи ему. Дай ему знак. Подними свою руку в знак согласия. Если ты хочешь этого. Если ты нуждаешься в этом. Если ты хочешь переживать это. И есть люди, которые поднимали руки. И я не буду вызывать людей на перерыв. Хочу помолиться вместе с вами. Давайте все возвысим наши голоса. Потому что любовь Божия, она приходит нам через Святой Дух. Мы нуждаемся в Его любви. Если вы можете молиться на языке, молитесь на языке. Давайте молиться в Духе. И когда мы молимся в Духе, когда мы сосредотачиваем свое внимание на Его присутствие, Его небесная любовь, Его отцовская любовь, оно приходит в нашу жизнь, оно преображает нас. Давайте возвысим наши голоса. Господь, я благодарю Тебя. Я благодарю Тебя за Твой Святой Дух, через которого приходит любовь в нашу жизнь. Я прошу Тебя во имя Иисуса, наполни нас Твоей сверхъестественной любовью. Наполни нас Твоим Духом. Пусть Твой Святой Дух пропитает каждую частичку нашего организма. Во имя Иисуса, я прошу Тебя, Господь, пропитай нас Твоей любовью, чтобы как губка мы впитали Тебя вовнутрь себя, и чтобы каждое наше прикосновение с другими людьми, Твоя любовь просто истекала через нас. Перед Тобою, перед Твоим могуществом.